Всем привет! С вами канал Геральдика и Вексилология. Сегодня свой обзор я посвящаю флагу России. Флаг России – один из официальных государственных символов Российской Федерации. Наряду с гербом и гимном представляет собой прямоугольное полотнище из трех равновеликих горизонтальных полос: верхней – белого, средней – синего и нижней – красного цвета. Отношение ширины флага к его длине составляет 2 к 3. День государственного флага Российской Федерации отмечается ежегодно 22 августа. Он был установлен в 1994 году указом президента Российской Федерации. Цветам российского флага приписывается множество символических значений. Однако не существует официального толкования цветов государственного флага Российской Федерации. Самая популярная расшифровка заключается в следующем. Белый цвет символизирует благородство и откровенность, синий цвет – верность, честность, безупречность и целомудрие, красный цвет – мужество, смелость, великодушие и любовь. Другим распространенным толкованием было соотнесение цветов флага с историческими областями Российской империи: белый – белый цвет, малый – синий цвет, и Великой Руси – красный цвет. Это объяснение исходило из полного титула царей-императоров России: «Все великие и малые белые России», символизируя единение великороссов, малороссов и белорусов. Кроме того, в дореволюционные времена существовали разнообразные трактовки значения этих цветов. Например, белый – цвет свободы, синий – цвет Богородицы, красный цвет – символ державности. С точки зрения геральдистов, все подобные расшифровки носят необязательный, поэтико-лирический характер. Самый большой флаг России был развернут 13 октября 2016 года на высоте 4080 метров на Эльбрусе. Флаг имеет размер полотнища 38,3 на 25,3 метра, площадь 969 квадратных метров. Во Владивостоке 7 июля 2013 года почти 30 тысяч горожан выстроились на мосту через бухту Золотой Рог с красными, синими и белыми флажками в руках, и воссоздали 707-метровый флаг России. Данное событие попало в Книгу рекордов Гиннесса как самый большой живой флаг в мире. Надругательство над государственным флагом Российской Федерации является преступлением. Надругательство может выражаться в совершении лицами, достигшими 16 лет, самых разнообразных активных публичных действий, свидетельствующих о неуважительном отношении к флагу. Например, в его уничтожении, повреждении, нанесение циничных рисунков или надписей. Согласно статье 329 Уголовного кодекса России, надругательство над государственным гербом или государственным флагом Российской Федерации, оно карается ограничением свободы на срок до 2 лет, либо арестом на срок от 3 до 6 месяцев, либо лишением свободы на срок до 1 года. На практике распространенным является условное наказание. После принятия Федерального конституционного закона о государственном флаге Российской Федерации в соответствии с первоначальными редакциями использование флага России было жестко регламентировано. Его могли использовать только органы государственной власти Российской Федерации, дипломатические и прочие официальные представительства России за рубежом, суда, включенные в один из реестров судов России, а также военные корабли и суда. Особенностью этого закона являлось то, что использование государственного флага Российской Федерации частными лицами допускалось, например, лишь во время отдания воинских почестей покойному и в других специально оговоренных случаях. Использование государственного флага Российской Федерации в нарушении установленных этим федеральным конституционным законом правил являлось административным проступком согласно статье 17.10 Кодекса об административных правонарушениях. Незаконные действия по отношению к государственным символам Российской Федерации. До изменения формулировки статьи 8 ноября 2008 года, и влекло за собой юридическую ответственность. Осенью 2008 года это противоречие было устранено. Государственная Дума поддержала законопроект,
разрешающий любое уважительное использование государственного флага Российской Федерации негосударственным организациям и частным лицам. В Закон о государственном флаге Российской Федерации было включено положение о том, что допускается использование государственного флага Российской Федерации, в том числе его изображение, гражданами, общественными объединениями, предприятиями, учреждениями и организациями в иных случаях, если такое использование не является надругательством над государственным флагом Российской Федерации. Флаг может вывешиваться на мачте, флагштоке, древке или без древка. При вертикальном расположении полотнища белая полоса должна располагаться слева. Ответственность за ненадлежащее использование флага России определена статьей 17.10 Кодекса об административных правонарушениях. Нарушение порядка официального использования государственных символов Российской Федерации, предусматривающий наложение штрафа для граждан и для должностных лиц. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. До скорых встреч!